И снова здравствуйте! Вот уже 5-й год подряд мы не изменяем традициям и приглашаем вас, дорогие телезрители, провести январские вечера у камина. Вечера теплые, уютные, душевные. Как всегда, в нашей программе будут интересные прокопьевские семьи. Об одних вы услышите впервые, других знаете, но наверняка захотите познакомиться поближе. Что ж, будем знакомиться? Достойный сын своего отца, любящий муж, многодетный отец, успешный предприниматель, начинающий политик. Сегодня вечер у камина мы проведем в кругу семьи депутата областного совета Сергея Рубана. Здравствуйте. Здравствуйте. Сергей, большое спасибо, что вы согласились и пришли сегодня на нашу программу. Представляете все свое очаровательное семейство. Кто сегодня с вами? Сегодня со мной моя многочисленная семья, моя супруга Дарья, моя старшая дочь Мария, сын Никита и Артем. Очень приятно. Надеюсь, что наше общение будет приятно не только вам, но приятно будет посмотреть, услышать, узнать о вас много телезрителям. Ну, наверное, первый вопрос, который напрашивается: с чего начиналась ваша семья? Сколько лет вы уже вместе? Вот ваша семейная история. Наша семья создалась 16 лет назад. В 2002 году мы познакомились с Дарьей. На тот момент я был предпринимателем в городе Новокузнецке, и часть работы у меня была там. Дарья, она из города Новокузнецка. И вот как-то вечером мы встретились на улице. Она шла с института. Я познакомился, предложил ее проводить. И вот так мы познакомились, подружились. Да, и уже через полгода мы создали семью. Даш, расскажите, вот так подошел парень, понятно, красивый, молодой, на улице, и поверили? Да, мы познакомились, завязался сразу разговор. Поняла, что парень умный, интересный, веселый. Начали встречаться. Все было очень романтично. Мы сразу нашли общий язык. Нам очень интересно было друг с другом. И быстро стало понятно, что мы будем вместе. Чем подкупил так вас Сергей? Что такое вот понравилось особенно? Ну, наверное, своей образованностью, своим юмором. Ведь все-таки интересно встречаться с молодым человеком, который красив, аккуратен, умен и обладает хорошим чувством юмора. На первых этапах. Конечно, потом я поняла, что он в дополнение к этому еще и очень порядочный, честный и достойный молодой человек. И мое сердце было отдано. Звучит как реклама. Но это правда. Сергей, ну а вы в свою очередь, что разглядели в Даше? Понятно, внешние данные. Раз подошли, значит, внешне понравилось, да? Конечно. Высокая, стройная, красивая девушка, блондинка. Но это все первое впечатление. Конечно, притяжение, оно образуется после какого-то времени знакомства. Мне также понравилось в Даше умение поддержать беседу. Она училась тогда на историческом факультете, и поэтому рассказывала мне интересные события из истории, да. И в целом с ней было интересно. Ну и, конечно, ее спокойный характер, ее уравновешенность также меня подкупала. И нам было комфортно вместе. И вот поэтому мы и стали продолжать наши отношения. И как логическое продолжение этому наша свадьба и вот наши ребятишки. Маш, вот ты сейчас слушаешь историю, наверняка ты о ней знала, да? О истории знакомства своих родителей. Вот сейчас молодежь не так знакомится, да? Подойти на улице, наверное, редко, в интернете больше. Вот как тебя эта история восхищает, нет? Ну, на самом деле, очень восхищает. Я бы, скорее всего, не решилась так познакомиться. У Маши еще многое впереди, и поэтому, я думаю, и ей предстоят еще подобные знакомства. Понятно, что каждая семья счастлива по-своему, да, и вы выглядите очень счастливой семьей, очень приятно на вас смотреть. Ну, наверное, какие-то есть основы, какие-то
киты, так скажем, на которых держится семья. Что самое главное для вас в семейных отношениях? Я, наверное, с вами полностью соглашусь. Мы не только выглядим счастливой семьей, мы счастливой семьей и являемся. Основа нашего счастья – это наша дружба, потому что мы все стараемся делать вместе. Для нас большая проблема уехать куда-то и кого-то оставить дома. Поэтому на отдых, на какие-то мероприятия мы стараемся выезжать всей своей дружной, веселой компанией. Всех ребятишек, да? Да, да, да. Совместные впечатления сплачивают, конечно, когда дети побывали даже на том же горнолыжном курорте, вот рядом в Шерегеше, они могут говорить об этом вместе, потом часами. Мы радуемся их счастью, что они смогли с родителями побывать, а родители наслаждались их обществом. Мальчишки, что вам-то нравится вот в общем семейном кругу больше всего нравится делать? Никита? Какую-нибудь общую работу или играть. Играть в подвижную игру под названием футбол. Да. Летом мы почти каждый вечер выходили на поле. Никита у нас сегодня занимается футболом, и Артем также ходит на секцию. А я в детстве занимался футболом, поэтому эта игра нас также объединяет. Мы выходим на улицу, берем мяч, привлекаем еще Никитиных друзей. Играют с азартом, очень весело, всегда зажигательно. По-настоящему, да? Да, с большой страстью. Еще, может быть, какие-то есть виды спорта. Я так понимаю, что раз в Шерегеш едете, Мы то все катаемся на лыжах. Вот, а Артема сейчас мы активно обучаем этому виду спорта. Но да, выезжаем всей семьей, привлекаем еще и других своих родственников, поэтому компании у нас большие. Катаемся на лыжах как на горных, так и на беговых. Также мы любим прогулки на велосипедах. Несколько велосипедов, и вот садимся, катаемся. Есть какие-то еще вот общие семейные дела, какие-то увлечения, ну вот где вы все вместе, чем вы любите заниматься? Дети любят собираться, мы с Дарьей также иногда к ним присоединяемся, чтобы играть в монополию. Супер. Маш, а ты у нас танцуешь? Да, я занимаюсь эстрадно-спортивными танцами. И мне очень нравится танцевать в моем коллективе. Я танцую в коллективе Мериданс. Танцую уже в течение 4 лет. В моем коллективе очень дружные, очень позитивные ребята. И мне это очень понравилось сначала, как я пришла в коллектив. И до сих пор мне доставляет удовольствие танцевать с ними. Развлекаетесь вместе, да? А вообще семейные обязанности тоже делите на всех? Проводим какие-то совместные мероприятия, как уборка, либо какие-то летние работы там, по огороду. Но в целом, конечно, за домашнее хозяйство отвечает Дарья. Ребята, они убирают свои комнаты. Так у нас и разделяется. Папа любит что-нибудь отремонтировать или построить. Папа рукастый? Вот. Да, конечно. Мальчишек учите вот этому мастерству? Приобщаете уже? Наверное, еще пока нет. Так очень постепенно. Но, я думаю, будут подрастать, будут больше привлекаться к этим обязанностям. Артем, ты скажи, у тебя есть какие-то семейные обязанности? За что ты в доме отвечаешь? Но я очень люблю готовить. Я люблю жарить жареную морковку, что кому-то нравилось, поели. Артем изобрел блюдо, называется «Жареная морковь с луком». Блюдо очень вкусное, он сам его придумал и готовит только сам. Потому что ни у кого не получится Какой ты настолько молодец. вкусно. Вообще, детки, многие не любят лук, да? А ты его и сам готовишь еще с морковью. И главное, чтобы оценили его труд по достоинству. Он, в общем-то, не сам все это кушает, а угощает всех остальных. Настоящий повар. Очень люблю, когда мама очень нарядная, очень Нарядная. красивая и очень как Жолушка похожа на какую-то. Артем мастер комплиментов. Да. Молодец. Особенно дамам. Как маме, наверное, приятно, что Да, сын такой, да? действительно. Если
кто-то собирается куда-нибудь на вечер, он всегда ценит внешний вид. Мимо не пройдет молча. Молодец, настоящий мужчина растет. Никит, ну а ты? Что ты делаешь? Наверняка тоже достается по хозяйству, нет? Я отвечаю за уборку в своей комнате. Своей комнате. И помогаю Тёме делать его блюда. Я помогаю маме, в общем, в доме убираться, мыть пол, протирать пыль и также вымыть посуду после ужина. Ну, то есть вот все равно, да, и понятно, что есть какое-то распределение, но все равно стараетесь и в домашних делах все вместе делать. Помогаем друг другу. А вот скажите, пожалуйста, а вот семейные решения какие-то, вот Сергей, да, к примеру, вы решили когда пойти в политику? Вот вы единолично принимали решение или вот посовещались, посоветовались? Это решение было не спонтанным, и, конечно, я обсуждал его с Дарьей, но принимал я его сам. Даже вы как были? За, против? Ну, конечно, с волнением принимаю такие новости о переезде в другой город, другая работа. Ну, нельзя как-то отрицательно, мне кажется, отзываться о планах любимого человека. То есть, конечно, нужно поддерживать и понимать. Вы во всем поддерживаете Сергея? Конечно, я стараюсь. Он такой человек, что относится ко всем с добротой. Если даже он строго и говорит кому-то там слишком серьезно, но мы все знаем, что он очень добрый. Поэтому, если он сказал, что я принял решение там переехать и поменять работу, Значит, конечно, всем от этого будет лучше. значит, это продуманное решение, оно появилось не случайно. Кстати, вот сейчас приходится, да, жить вот так на два города. Как совмещаете работу сейчас и общение со своими близкими? Конечно, достаточно тяжело, когда твоя семья далеко от тебя и приходится видеться только на выходные. Я, честно скажу, я к этому еще не привык. Скучаю, поэтому чаще созваниваемся. Когда приезжаю, то у меня больше желания провести это время с семьей, с детьми. Вот это вот расстояние, которое нас сегодня разделяет, вот это время моего отсутствия, оно в какой-то степени, наверное, даже и сближает, позволяет почувствовать то, как я люблю свою семью, как мне их не хватает. Конечно, и когда приезжает папа, для нас это уже как праздник. Мы ценим эти часы и минуты, потому что даже страшно подумать, папа скоро опять уедет. Нужно создать ему такую обстановку и как бы отвлечь его от всех забот, чтобы ему было приятно, комфортно, и он знал, что его любят и ждут дома всегда. Такое решение, оно не просто до вас. Ради чего? Что вы хотите получить от этой работы? Какой-то новый опыт или что-то еще? Да, я всегда работал только в бизнесе, на различных предприятиях, и на промышленном предприятии, и предприятии сервиса, это и санаторий «Шахтер», и парк-отель «Аврора». И вот такого опыта политики, опыта работы во власти у меня не было. И мне, конечно, с одной стороны, очень интересно, как все это устроено, как это работает. С другой стороны, хочется, как бы это высокопарно не звучало, но хочется свои усилия приложить к этому и постараться оказать какое-то влияние на то, чтобы и городу Прокопьевску, и нашему Кузбассу в чем-то помочь. То есть чем я могу к своим 40 годам, в общем-то, накопил определенный опыт, определенные знания, и, в общем-то, захотелось попробовать себя в этом деле. Как в первое впечатление вот сейчас от работы в областном совете? Ну, для меня это новая сфера, и, конечно, сложно, очень много вопросов, практически вся область связана с законотворчеством, с юриспруденцией, поэтому приходится все свои знания в этой области обновлять, совершенствовать. Это достаточно новый опыт для меня, но это хороший опыт. Сергей, вы по образованию кто? По образованию я
менеджер-экономист. Как получили образование, да, вы все время в бизнесе. После того, как в 1999 году я окончил Томский государственный университет, я вернулся в город Прокопьевск и с тех пор работал на предприятии своего отца в Прокопьевском транспортном управлении. Также у меня был опыт предпринимательский, была своя небольшая компания по розничной продаже. Ну и в Прокопьевске у нас достаточно многопрофильная компания. Как я уже говорил, это и промышленность, и производство, и транспорт, и сфера услуг. Поэтому у меня была возможность в различных сферах попрактиковаться. Ну и вот сейчас я практикуюсь в области политики. Даш, ну вот много лет назад приехали в Прокопьевск, а как-то вот с ним сроднились? Я приехала к любимому человеку, но город в начале, в 2002 году, тоскливо выглядел, и мне казалось, ну уж совсем скучно мне здесь будет. Сейчас в Прокопьевске, мне кажется, инфраструктура, все вот эти вот там развлекательные торговые центры, какие-то парки, скверы, все это обновилось, этого раньше не существовало. Мне все это нравится, что везде поиграть, погулять с детьми, все это хорошо. И в Прокопьевске родились мои дети. Конечно, мне здесь каждая улочка, каждый уголок знаком. Все, мы исходили с колясками. Прокопьевск стал родным, действительно. Я люблю Прокопьевск. Ждали новогодние каникулы для того, чтобы действительно и папа больше времени, да, было, и все вместе, всем как-то провести интересное время. Вот Новый год для вас, что это за праздник? Какой он? Как вы его проводите, может быть, по-особенному? Есть ли какие-то семейные традиции, связанные с новогодним празднованием? У нас есть одна традиция, и она заключается в том, что мы всегда Новый год проводим дома, в своей семье, со своими близкими. Вот нам это нравится, нам приносит это большое удовольствие. Вы кого-то к себе приглашаете или где-то кому-то идете к родственникам? Опять же, такая традиция, что да, все наши родственники собираются у нас дома. Даша, а как же накрыть на этот праздничный стол огромный для огромной компании? Нам помогают мамы, обязательно. Сережина мама, моя мама. У них уже руки-то золотые, все умеют, все знают. Поэтому Машенька всегда помогает. Она у нас мастер-оформитель. Все, что касается дизайна, всегда обращаюсь к дочери, потому что она человек очень аккуратный, скрупулезный. Все до тонкости может проработать, продумать. То это я горжусь. В подготовке к Новому году мы тоже все обязанности распределяем, чтобы все было сделано вовремя, качественно. И оно так приятнее. Часто же говорят, что не так приятно встречать Новый год, как к нему готовиться. Поэтому это про нас. В семье, где столько детей, конечно, отдельная, наверное, история – это новогодние подарки. Вообще, как верят дети в Деда Мороза, пишут ли письма, взрослые пишут письма или нет? Такая традиция у нас много лет была. Дети писали письма, получали подарки. Вот. Но сейчас дети уже подросли. Артем Написал письмо Деду Морозу. Это было и своеобразным домашним заданием, и полезным. Ну и получил Дело. подарок, конечно. Конечно. Взрослые исполняют детские желания, а дети готовят новогодние подарки какие-то для родителей? Маша, Никита, Артем, вы что на Новый год родителям дарите? Ну, в первую очередь мы дарим настроение и украшаем внутри дом, чтобы всем было приятно в нем находиться. А вообще вот сами праздники у вас, большая компания, да, семейная такая собирается. Как проходит? Просто садитесь за стол или у вас что-то там, движение какое-то такое происходит? Движение танцевальное происходит. Артем, ты танцуешь? Да. Да? Он Любишь танцевать? крайне неорганизованно, но очень весело танцует и вовлекает в свой танец всех окружающих. А как-то наряжаетесь? Кстати, Сергей, Дед Морозом-то были? Нет, я был давно в школьные годы Дед Морозом, больше у меня такого опыта не было. Артем,
Наверняка к Новому году стихотворение готовил. Давай маленькое четверостишее нам прочитай всем телезрителям. За окошком снег идет, огоньки сверкают, наступает Новый год. Все об этом знают. Молодец. Плюс к Артеминому стихотворению. Давайте все поздравим еще прокопчан с Новым годом и что-нибудь им пожелаем. Дорогие прокопчане, поздравляю вас с Новым годом. Берегите себя и своих близких, создавайте тепло и уют в ваших семьях. Желаю вам приятного Нового года. Будьте счастливы в этом году, и чтобы у вас было всегда хорошее настроение. Дорогие друзья, поздравляем вас с Новым годом. Желаем вам крепкой семьи, хорошего сибирского здоровья, счастья, благополучия, чтобы все у вас получалось в новом 2019 году. С Новым годом! Согласитесь, в холодные зимние вечера приятное общение как нельзя лучше согревает душу. Надеюсь, что от встречи с нашими сегодняшними гостями вам, дорогие телезрители, стало чуточку теплее. А если так, вы непременно загляните еще раз к нам на огонек. Жду вас завтра в это же время. До встречи! Парк-отель «Аврора» приглашает за яркими впечатлениями от зимнего отдыха. Гостиница, ресторан, лобби-бар, боулинг, бильярд, тренажерный зал и аквацентр. Путевка выходного дня на 2 суток всего за 8600 рублей. Дети до 9 лет бесплатно. Номера категории «Стандарт». Трехразовое питание. Час посещения аквацентра в подарок. Веселее вместе в одном месте. Звоните 61 97 91.